Вот песня про мою деревню. Я тут, значит, поселился в деревне. Уже возвращаться не хочется в город. Вот. И живу-живу, и взял и написал песню про деревню. И думаю, это какой молодец. Какая-то деревня, а я ее взял, поэтизировал, написал про нее песню. Деревня называется Ватутинки. Ну, может быть, это... Может, это город. В общем, вот такая получилась песня. Называется «Из ничего не делания», кстати. Из ничего не делания дождливою порой, когда бумага белая лежит перед тобой. Из дурака валяния, молчанье у огня, из просто ожидания тебя, тебя. Одуванчиков цветных парашютики по лучам спускаются на ватутинки, где пустые паутинок батутики ждут тебя. Где под шапками грибы, как под шлюпками, и балеринами цветы кверху юбками, и все шаги твои в тиши слышат глюками и не спят. Из просто так гуляния в безлюдии дерев, и чая выпивания, скитания презрев, рождается желание сквозь сумерки парить, и светлячков мерцанием тебе светить. И плутая в простынях сонно-клиповых, через кроны проходя пастбищ липовых, слышать, как перестает в лужах всклипывать капель душ. Слышать, как бегут слова пароходики вверх по речке к облакам против логики, где фонарики горят, как заводики наших душ. Из к жизни возвращения будильника звонком приходит к нам прозрение за все, что было сном. Приходит к нам прозрение желанием прощать и непростым умением любить и ждать. Легким взмахом стрекозы перламутровым попадем когда-нибудь прямо в утро мы, где туманы так легки, что не мнут травы, словно снег. В пастельной тишине, в чуткой гулкости будут снова в голове только глупости, что простительны вполне только в юности и во сне. Спасибо. И, знаете, а потом там соседи у меня. А что, я приехал, деревня, деревня. А соседи, сосед у меня один говорит... А тут у нас тоже вот Матусовский вышел как-то и здесь вот на излучине реки написал: «Речка движется и не движется вся из лунного серебра». То есть подмосковные вечера, вот, говорит, да и сам я, говорит, как-то ходил тут вот по грибы, пришел, вертится в голове: «У природы нет плохой погоды». То есть как-то я курю со своей песней, там уже столько понаписано. Вот, и знаете, только провинциальная наглость могла мне позволить после этого написать песню еще про одну деревню, про село. Царское село такое.